Норвежский северный олень с горизонта книжной полки наблюдает за делегацией из Тромсё и Бодø. Иностранные гости прибыли в Архангельск в рамках проекта «Библиобридж» – сотрудничество библиотек через границы, к новым горизонтам и роли в обществе. В современную эпоху глобализации библиотека приобретает новый статус. Мы собираемся найти разные формы сотрудничества, в том числе, как сделать библиотеки местом встреч. В ходе визита иностранная делегация посетила интеллектуальный центр САФУ, Добролюбовскую и детскую библиотеку имени Евгения Коковина. Особенно гостей поразил архангельский проект «Книгав». В одной из библиотек города мы узнали о возможности привлечения детей, которые читают книги собакам. Это фантастический проект. Я задумалась, а ведь странно, почему мы в Норвегии до сих пор этим тоже не занимаемся. Главной дискуссионной площадкой проекта «Библиобридж» стала научная библиотека САФУ. В качестве интеллектуального центра она уже стала для города и области исследовательской, образовательной и краеведческой базы культурно-просветительского характера. Здесь проходят встречи с писателями, с поэтами. Представители библиотек из города Бодø и Тромсё побывали в литературно-музыкальном салоне «Кают-компания». Познакомились с медиатекой виртуального филиала Государственного русского музея, с коллекцией научных изданий «Арктик-фонда». В отделе литературы на языках северных стран норвежцы посетили выставку Марины Трусовой. Графические картины раскрыли суровые, мудрые и поэтичные мифы Скандинавии и сюжеты сказок народов русского севера. У меня есть некоторые из этих сказок, которые переведены на норвежский язык. Нам бы очень хотелось рассказать эти истории детям в Норвегии, так что мы постараемся воплотить свою идею в ближайшем будущем. Участники проекта «Библиобридж» почувствовали магию оптических иллюзий, увлекательных экспериментов, побывав в образовательном центре «Музей занимательных наук». Этот камертон слышим тихо, да? Этот громче. Почему? Do you know why? Резонатор. Резонатор, конечно же, да, резонатор-усилитель. Правильно? Amplifying. Отражение звука. В рамках официальной встречи с руководством САФУ гости рассказали об особенностях работы норвежских библиотек. Это свободное, открытое пространство, где человек не только учится, но и неформально общается, вяжет крючком, делает домашние задания в компании с волонтерами Красного Креста. В Тромсё у читателей есть специальная карточка, позволяющая беспрепятственно заходить в библиотеку и самостоятельно брать книги. Это очень популярно, это часть политики, когда мы пытаемся все чаще фокусироваться на том, что человеку нужно, а не только на собрании коллекций книг в фондах. Библиотека и как Truth Keeper – хранитель правды. Эту идею гости из Тромсё и Бодø пытаются реализовывать в своей деятельности. Сесилия Лёкси обратила внимание на актуальный термин «постправда», который впервые был употреблен блогером Дэвидом Робертсоном в 2010 году. Постправда – это метод воздействия на читателя, когда происходит обращение к эмоциям аудитории, а реальные факты замалчиваются. Я думаю, что то влияние, которое оказывает на общество журналисты и СМИ, дает библиотекам возможность стать для аудитории более значимыми. Мы можем показать людям, что происходит на самом деле. В библиотеке человек может узнать, как принимать решения, основываясь именно на фактах, и не игнорировать их. Стать для человека интеллектуальным маяком в мире информации, где правит анархия и часто теряется власть над фактами. Эту задачу решили сотрудники Арктического университета Норвегии в Тромсё, разработав ресурс по управлению информацией, чтобы научить студентов грамотно пользоваться первоисточниками. Соответственно, наши студенты тоже могут к нему присоединиться. Да, это такой помощник разобраться в мире информации, отделить новости настоящие от новостей фейковых, как работать с управлением знаниями, например, да, как работать в современном мире глобализации с информацией. То есть это такой вот уровень именно ресурсов. Сотрудничество интеллектуального центра САФУ с библиотеками Норвегии будет продолжено совместным проектом «Дни русской культуры», который пройдет в городе Бодø. На нем архангельские студенты представят буктрейлеры, ролики о книгах на английском и норвежском языках. Анна Баданина, Сергей Земских, Дмитрий Коротов, медиацентр САФУ, Арктический мост.